Доброе утро. Я проспала, я все проспала. Ой, так что сегодня с опозданием буду всех кормить. Так, что я хочу сказать. Вывод у меня. 15 из 15. Один потянул лапку, но это, по-моему, поправимо. Я его в стаканчик засунула сейчас. А почему потянул? Потому что зацепился коготочком за решетку. Вот, последние вылупились где-то около, наверное, часу ночи, около 2. В общем, они у меня сейчас все пока сидят в инкубаторе. Сейчас я включу брудер, нагрею его и потом их уже туда пересажу. Нарциссы ранние как рост пошли, цвет уже набрали. Через несколько дней раскроются. Ой, блин, спать хочу, слов нету. Реально. Так, ну что? Ну вот. Сейчас будут перебираться в брудер. По одному тогда. Так, вот это вот ликбары. Вот. Черненькие. Да, черненькие. А серенькие? Вот, а серенький. Не знаю. О. Так. Мам, Вот он еще один. а почему он там? А потому что он там. Так, что получается, что это у нас все Мама, девчонки будут, да? мама, это девочки будут. Не знаю, не знаю. В общем, сейчас я их буду пересаживать. Вот этот вот. Ну, я даже не знаю, что с ним и делать. Вот у него А почему вот он такая еще вот не высох? бяка. В общем, долго он не жилец. Но, по крайней мере, еще живой. Все, теперь там. Ну что? Вроде бы так все нормально. Мам, а что ты Викину зарядку Тихо, выключила? потому что так надо. У Вики телефон все равно зарядился. А вот думаю, то ли их пропоить и продать подороже, то ли их суточными продать. Надо подумать. Все позже делаю. Смотрите, как смородина. Какой лист уже. О. Это я вчера опрыскивала и увидела. Так, петухи орут. Но тишина. Вчера был ужасный ветер. Куры попрятались в сарай. Поэтому у них вода сегодня там. Еды нету. Так. Ну что, меня интересует главным образом петухи. Все уже на полу, да, все уже готовы топать. Ну что, пошли? Петухи вон в очках. И черный тоже в очках. В общем, то, что я вчера очки натянула на них, я их натянула неправильно. Я им перекрыла клюв. Вон, ликбар тоже в очках. Вот, 2 забияки ходят. Самые главные в очках. Ну, посмотрим. Посмотрим, как это будет. Так, сейчас самое главное принести им воды. Пшеничку пускай так поддергивают. То, что есть по кругу. Так, молодец. Вот такие вот они у меня теперь красавчики, очкастые. И тишина, и драк нету. Аж не верится. Очков много пришло. Если что, у меня тут и куры забияки есть. Ага, ага.
как сказали, у них угол фокусировки меняется для нападения, поэтому ну, драк не должно быть. Не получится у них драться. Вот гонять потихоньку только вот так вот смогут. Так. В общем, не знаю. Вылуп 15 из 15, да, один будет задохлик. Я к чему про это повторяю? Что-то меня жаба давит. Там 4 ликбара. Это вот этот вот орал. Вот. Продавать задешево. Так, у этих тоже воды нет. Так, еду сейчас подсыплю. У этих что? У этих тоже воды нет. Зерно вроде бы как немножко есть, но все равно сейчас добавлю. Ну что вы такие шухерные, а? Вот что вы такие шухерные? Я, наверное, чтобы их 2 раза не шухарить, сейчас сначала воду принесу. Ну тогда же и зерна досыплю. Так. Ну, все погнали, да? Все погнали. Молодцы. Так, воды нет. Я вчера им сюда и не доливала. Я вот думаю, что мне надо будет здесь поилочку забрать в брудер. Вот это да. Вот думаю, стоит или не стоит. А у меня больше поилок-то и нету. Наверное, стоит, да? Хочу перенести сюда вот этот вот брудер. Но мне его здесь поставить некуда. Вот просто некуда. Тут вон понагребли, заразы такие. Вон сгребли. Теперь как вот им тут доставать до воды, а? Вытянули все. Ну-ка. Тут теперь им до воды даже не достать. Весь угол оголили. Да? Они тут на шелухе сидят. Так, ну что? И в кормушку, получается, они насыпали много-много. Так, и где-то я читала, значит, что нужно кормушку на уровне глаз. Значит, ее надо будет подтянуть. Вот. Чтобы она повыше была, где-то вот так. Тогда туда меньше будет насыпаться. В общем, надо успеть сейчас сделать и то, и другое. И все успеть. Я увидела, что кукарекает рыжий петух. Все-таки кукарекает, а я думала, что нет. Он у меня для рыжей курочки. А для вот этой вот мадамы. Молодец. Так, ладно, все бы хорошо, надо водички принести. Да? Вытащила ящик, чтобы там побольше места стало. Все-таки я думаю, что я брудер перенесу сюда. Я думала, удлинитель надо будет делать. Нет, у меня же это ж он двигается. Вот. Провод длинный. Так что хватит перетянуть. И тут вон много-много. Так что это... Сейчас, наверное, займусь этим. Но не сейчас, а, наверное, ближе к обеду перенесу. Пыли вон сколько налетело. Вот, так что это... Так, и этот кукарекает. Еще бы курочек топтали, и было бы вообще замечательно. Так, и там идет крик. Так, ладно. Все воду ждут, все корм ждут.
И где ты, зараза, вылазишь? Вот она одна только вылазит. Ну, блин, все, ушла в поле. И что теперь делать? Вот вместо, чтобы идти нести воды, сейчас буду вот эту заразу вылавливать. Молодец. Так, ну вот. Я же говорила, что опять шухериться будут. Корм насыпала, воду налила. Перехожу теперь к нижним, да? Вон, видите, как я в баночках сделала, чтобы каждый раз не бегать. Вот. Так подошла, хлоп, насыпала. Так, ну что, теперь вы на очереди, а? Архаровцы. Сейчас здесь буду делать. Этим тоже все сделала. Поставила банку на блок. Кстати, совершенно ужаснейшая идея сделать дно из арголита. Это просто ужасное. Но мы брудер вот этот делали для перевоза птицы, а не для содержания. Вот. Так что, ну, пока пускай так будут. Потом, может быть, что-нибудь и переделаю. А пока так. Так, ну что, у меня маленькие на очереди. И поймать куру. И найти, где это крокодила вылазит. Так, курочки у меня сидят. Там он сидит. У нас просто ужасный ветер. Просто жесть какая-то. Я не знаю, это просто какой-то ураган. Опять он все несет. Дым, походу, там опять что-то горит. Да, и гарью пахнет изрядно. Вот. В общем, вообще что-то творится такое вот ужасное. Утром ветра не было. Вообще не было. Зато сейчас вот задувает вообще так. Я даже не могу сказать, что это хорошо. Драк нету. Как видим, все спокойно. Черный петух ходит, ничего понять не может. Ликбар та же самая история. Друг к другу подбегут, блин. А ни хрена близко не видно. Ну и в разные стороны расходятся. Вот. Забыла утром малышам капнуть беловита от расклева. Вот. Пришлось сейчас идти и тем, и тем. Ну, думаю, сейчас с кормом, да, вдобавок я их поделила. Ну, думаю, может быть, что-то как-то восстановится у них. Не будут выщипывать. И еще мы сегодня планировали сделать шашлыки. Ну, куда при таком ветре? Это просто нереально. Поэтому мы Ваню просто чаепитием поздравили. Ну и пообедали. Все, приключение с шашлыками у нас отменилось из-за ветра. Обидно, конечно, мы рассчитывали хоть что-то сделать, потому что, ну, у Вики день рождения летом, мы выезжаем на море на неделю. А вот у Вани как-то вот такое вот время года, да, что Валик тут пришел, что толком ничего не сделаешь. Ну, думали хотя бы шашлыки сделать. Да куда, сегодня ветер сильнее, чем вчера был. Это вообще, это просто жесть. Хорошо, что я успела обработать медным купоросом. Он, Ликбар с курочкой. Вытанцовывает, Он. Ой, какие круги нарезает, Еще бы оттоптала ее, и было бы вообще замечательно. Вот, поэтому, ну, все отменилось, грубо говоря, да. Хотели сделать хоть что-то, да, но не получилось. Детям было бы, конечно, интересно шашлычки пожарить. Тем более, что и мясо для шашлыков есть. А вот с такой вот погодой, ну, что вот это вот. Слышно же, да, как все гудит, шумит. Ничего не получается.
Здесь маленькие курочки попрятались от ветра. Вот, банку я им вернула. Почему вернула? Потому что маленькие цыпки накупались, и я их потом долго-долго отогревала. Блин, вот опять один накупался. Да что такое, а? Блин, как она уже это меня задрала. Перенесла сюда, установила ему на автопоилку. И то он, блин, умудрился накупаться в автопоилке. Садила его вот так вот в банку под лампу отогреваться. Задрали они уже, накупаются, блин, маленькие же еще, блин. Потом лежат доходяги. В общем, у меня вышло, вылупилось 15. Вот так вот. Я вот так вот делаю, на ночь я еще накрою. Вот, им там будет тепло и хорошо. С обратной стороны вот такое вот вентиляционное я открою, а все остальное закрою. Почему сюда вынесла? Да все очень просто. Писк стоит такой, что Антон психует. Сейчас у нас температура днем за 20-ку. Реально просто за 20-ку. Вот. И у меня там лампа сотка стоит. Им там жарко. Ну, Валик и сюда вон пришел. Вот, поэтому решила, что вынесу сюда. На ночь здесь дверь закроется. Стоит так, что не задувает туда. Туда руку просовываешь, там реально очень тепло. Нормально. Я хотела вон туда поставить, но так подумала, что нет, я туда не поставлю, потому что засерут весь брудер. Вот. Яичек у меня здесь сегодня нету. Сегодня я инкубатор ставить не буду, и, скорее всего, и завтра ставить не буду. Поставлю чуть-чуть попозже, дня через 2-3. Корм он уже весь сожрали. Надо будет насыпать. Ну, кто захочет, вот здесь есть корм. Вот. В общем, вот такие вот у нас вот новости. На улице что-то где-то как-то снимать не получится. Ветер задувает, вы меня просто не услышите. У нас вечер. Ветер хоть немного, но стих. Вика с Ваней в гостях у соседей. Вот. У нас... в общем, шашлыки сделать у нас так и не получилось, потому что ветер только-только начал стихать. Куры толком не гуляли. Где-то вон там что-то горит. Смог стоит конкретный. Немножко дождик сыпанул. Ну так, совсем-совсем чуть-чуть. Так, и земля сухая, вообще сухо-сухо. А соседка говорит, они сегодня мотоблочили. Говорит, а у них сыро. Говорит, у них сырая земля. Цыплят, то, что я сюда перенесла, суточных, да, вот этих, все-таки я, наверное, решила, что я их пропою и продам я их подороже. Вот. Здесь вот я их вот так вот прикрыла. Там тепло. Вон они все ходят. Вот, которые были мокрые, обсохли. Вот, все нормально. Стоит у них там вон поилка. Теперь, я думаю, у меня не будет. Ну, не будут купаться в воде, да, скажем так. Получается 4 ликбара. И остальные помесные, 10 штук помесных. Здесь вот так вот. Сейчас, ну, дверь у них закрытая. Эти вон отдыхают. Почему-то курочка, шоколадка вот здесь ночует, а петушок вон с сатином. И сатин несется. Ну, я так думаю, что, ну, может быть, будет оплот. Посмотрим. А при закрытой двери, между прочим, здесь не дует. Так что я думаю, ну, ночью тепло будет. Так что я думаю, что цыпки там нормально будут. По крайней мере, я с Антоном ругаться не буду, что они пищат. Вот. И мне вот интересно,
все-таки будет оплот, не будет оплода. Ну, петух возле сатина прям аж выплясывает. А шоколадка вон, там вон, торчит со всеми. Петухи у меня не дерутся. У меня теперь тишина, мир и спокойствие. Вот. Но, честно говоря, я не думаю, что вот из тех яиц, которые я сейчас собрала, ну, еще дня 2 пособираю, я не думаю, что там будет хороший оплот. Скорее всего, там, ну, может быть, хотелось бы в это верить, будет оплодом хотя бы 3. Хотя бы 3, я на это очень надеюсь. Вот. И как показала в этот раз, ну не скажу, что практика, да, как показал вывод, как показал себя инкубатор. Так, Валик, нечего тут делать. Ну, из 15, ну, это хорошо. А здесь тишина. И никто не дерется. Красота! Вот это вот мне нравится. И что мне никто раньше не посоветовал? Петухам натянуть очки. Вон сидит красавчик очкарик. Вот он очкарик. О, красотень, правда? Зато драк нету. Так, здесь вода сейчас есть, доливать ничего не надо, еда есть. Ой-ой, так, а там что у нас? Еда есть, вода есть. А что они все здесь сбились? Странно. А на соломе, там, на сене никто, да? Никто? Все здесь? А что, там жарко, что ли? Вы тут никого не раздавили, а? Друзья, товарищи. А? Что-то они тут в уголочек забились. Странно. Ладно, как им удобно. Где им удобнее ночевать, пускай там и сидят. Наверное, Вика завтра со школы придет. Будем этих гавриков вылавливать и колечки снимать. Павловских, вон как сразу видно, да? Чубатые. Прикольные такие. Кстати, ликбары тоже чубатые, но не до такой степени. Эти прям такие чубатые. Так, ладно, все. Сейчас ужин варить. И все, малых мыть. И все. Мне что нравится, что здесь теперь тишина, спокойствие и порядок. Да?